сынок? Значит, я совсем-совсем большой. А это мы сейчас проверим. Хочешь? Да. Ну вот, крошка-енот, можешь ты один сходить на пруд и нарвать сладкой осоки к ужину? Могу! Ну что ж, иди. Вот эта тропинка приведет тебя прямо к пруду. Я пошел. Иди и никуда не сворачивай. Ой, да ты что? Ты меня прям чуть не напугала, длиннохвостая. Я? Это я длиннохвостая? Ну-ну, я уже большой и очень храбрый. Я один иду на пруд. На пруд? Да. И ты не боишься его? Кого мне бояться? Того, кто сидит в пруду. Не-а, я никого не боюсь. Эй, кто тут сидит в пруду? А? Кто тут? Вылезай. Боишься? Чего тебе надо-то? Мама! Мама! Что, испугался? Фу-фу-фу, тут испугаешься. Такого скверного енота, который сидит в пруду, я никогда не видел. Какой енот? В пруду сидит злая обезьяна. Значит, они двое сидят в пруду, понимаешь? Ну что, там места мало, что ли? В самом деле. Да, в самом деле. А что же мне делать? Подожди. С ним, который в пруду, надо так. Вот я тебе, уходи прочь! А где же осока? Мама, я больше никогда не пойду на пруд. Почему? Я боюсь того, кто сидит в пруду. У него палка еще побольше моей, а уж рожи-то корчит. Фу. Крошка-енот, ступай на пруд. Нет, нет. Но не бери с собой палки и не строй ему рожи. А улыбнись. И больше ничего? Ты уверена? Да, я уверена. Только улыбнись.
ты не такой уж плохой. Ты, который сидит в пруду. Значит, ты не испугался того? Я с ним подружился. Ой, а ты хочешь с ним подружиться? Ага. Тогда иди к нему и улыбнись. Я попробую. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает зеленые ладоши. От улыбки станет всем теплей. И слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, будто лампочки включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Поздравляю! Спасибо!